На конкурс дети читают стихи. Мамонтов Семен, 11 лет, город Каменск-Уральский, школа номер 35. Александр Сергеевич Пушкин. Зимняя дорога. Пусть волнистые туманы пробирается луна, на печальные поляны льет печально свет она. По дороге зимней, скучной, тройка борзая бежит, колокольчик однозвучный, утомительно гремит. Что-то слышится родное в долгих песнях ямщика, то разгулье удалое, то сердечная тоска. Ни огня, ни черной хаты, глуши снег навстречу мне, только версты полосаты попадаются одни. Скучно, грустно, завтра, не на завтра, к милой возвратясь, я забудусь у камина, загляжусь, не наглядясь. Звучно стрелка часовая мерный круг свой совершит, и докучных удаляя я, полночь нас не разлучит. Грустно, Нина, путь мой скучен, дремля смолкнул мой ямщик, колокольчик однозвучный, отуманен лунный лик.